Всем привет, с вами я, Лера, и сегодня я буду снимать видео рисунок на конкурс канала Котик Арт ТВ. Вот ее, на конкурс рисунок, вот. Это ее оска и моя оска. Вот. Вот такие мы, две такие красивенькие. Так что Котик Арт ТВ, принимая заказ, принимай рисунок на конкурс канала Котик Арт ТВ. Всем пока, с вами была Лера, пока-пока.